Ну, как по мелочи, то есть получается не просто нарастить кабель, нужно его прокинуть по, ну, в кабель-канале его нужно прокинуть, и еще нужно сделать плиту, подключить вместе с духовкой. Они на клеммы Вага 40 ампер подключаются, то есть 221 613 маркировка. И вот я нашел, ну, мы нашли вместе единственный вариант в Сочи, где эти клеммы продаются. Я вот их куплю 3 штуки. И шкафчик в санузле повесить.